Всем здрасте. Как вам вот такие вот сапожки? И много-много лет. Зато кожа натуральная, хорошая. Посмотрим, что получится. Нашили кожаный карман, мех вышеркан. Под союзкой мех поменяли. Ну и все, начинаем затяжку. Вот и к завершению идет наша работа. Ну что, как говорится, принимайте работу. Вот такой шикарный результат у нас получился. Сапожки как новенькие. Новая протекторная подошва, новая форма. Они еще прослужат не один год.